Всем привет! Приглашаю вас в мой весенний влог, где мы с вами приготовим вкусные котлеты. Я поделюсь с вами рецептом очень хорошего чая от кашля, который мне помог, а также приглашу вас в путешествие со мной по округе, где я живу. Вы увидите, как живут обычные датчане в маленьких городках. Посмотрите, что сегодня произошло. Моя магнолия распустилась. Это самая любимая неделя в году у меня, когда цветет это огромное дерево в этих больших цветах. Они еще не раскрылись, но я обязательно их покажу, какие они будут. Я их обожаю. Вот такая она красивая. Смотрите, как красиво. У нас уже совсем тепло, 18-19 градусов, и обещают такую теплую погоду. По-моему, очень красиво. Ну и я уже с цветочком, мне дочка принесла, я себя украсила. Смотрите, какой у меня красивом фартушке. Сейчас я иду готовить фрикадели. Это по-датски. Ну, это то же самое, что русские котлетки. Пойдемте готовить со мной. У меня где-то 800 грамм свиного фарша. Ну, вообще-то не где-то, тут точно 800 грамм, потому что муж покупает большую упаковку, например, 5 килограмм, потом делит на порции, взвешивает на весах, поэтому здесь точно. Одна большая луковица, 2 яйца. В этот раз я хочу почистить лук и порезать, и в этот раз я одеваю очки. Кто помнит, как я готовила хинкали и как я плакала, когда резала лук, в этот раз этого не повторится. Я для себя так решила. И действительно, очки очень хорошо помогают. Так что при приготовлении этого блюда не было пролито ни одной слезинки. Я стараюсь резать лук как можно мельче. Иногда это получается лучше, иногда получается хуже. Ну, в этот раз, я бы сказала, получилось окей, нормально, где-то среднем. Вообще, конечно, котлеты, ну, умеет делать каждая женщина, но в любом случае, мне кажется, что все делают немножечко по-разному. Ну и потом, опять же, не всегда и не везде котлеты получаются прям очень вкусные. Поэтому вот эти мои котлеты, я бы сказала, получаются очень хорошо, довольно-таки прилично. Нравится и сыну, и мужу, значит, нормальный у меня рецепт. Я добавляю на вот это количество мяса где-то половину стакана овсяных хлопьев. Это овсяные хлопья, которые очень мелкого помола. То есть мы их едим на завтрак, не вареные, заливая обычным холодным молоком. То есть они уже готовы к употреблению. На это количество я добавляю где-то полстакана воды, 1 чайную ложку соли и 1 чайную ложку перца, потому что я всегда боюсь пересолить. Но вообще-то тут можно посолить и 2 чайные ложки, но я всегда лучше меньше, чем больше. Я очень не люблю, когда блюдо испорчено пересолом. Это все. Что еще такого я всегда делаю, это вмешиваю хорошо фарш. Вы, если смотрели мое видео о хинкали, я там тоже это делаю руками, хорошенечко вымешиваю. Фарш даже меняет цвет, он становится более светлый, он становится очень эластичный, очень такой податливый. Во-первых, из него потом легче формировать котлетки, ну, фрикадели. Мы же все-таки делаем датские фрикадели. И мне кажется, это также и влияет на вкус. Я в этом не уверена, но мне так кажется. Я формирую вот такие котлетки. Никогда не делаю маленькие, всегда делаю такие крупненькие. Это также помогает сохранить сочность внутри фрикадели. Даже если она слишком крупная, всегда можно отрезать половинку себе на порцию или ребенку.
Поэтому никогда я не делаю маленькие. Для панировки я буду использовать обычные панировочные сухари. Но здесь, наверное, мастерство хозяйки всегда отсыпать столько, ровно сколько нужно, не больше и не меньше. Жарить буду на маргарине, но это потому, что любит так мой муж. В принципе, если хорошая сковорода, то можно жарить вообще без жира. Если бы, например, только себе, я бы, наверное, так и сделала. То же самое касается панировки. Вот уже сын и дочка меня попросили, чтобы я несколько котлет для них пожарила без панировки. То есть они прекрасно будут жариться и просто вот сырой фрикаделькой. Единственное, мне кажется, здесь играет роль хорошая сковорода. Ну, а мои фрикадельки дружненько укладываются в сковородочку, так по-братски. Это мой такой первый этап жарения. Заключается он в том, чтобы котлеты или фрикадельки красиво выглядели. То есть мне не важно, как они там прожариваются, не прожариваются. Главное, чтобы они получились симпатичные с одной стороны и такие же симпатичные с другой стороны. Для этого я их не трогаю лишний раз, а вот дожидаюсь того, как я чувствую момента, это где-то 3 минуты, наверное, и аккуратненько их переворачиваю. Вот, то есть здесь мне главное, чтобы они симпатично выглядели. Дальше я уже их доготовлю. Это выходной день, и я иногда, когда готовлю, могу налить себе бокал вина. Это красное крепленное вино, по-моему, португальское. Ну, так, довольно крепкое, поэтому вот так полбокала больше не нужно, чтобы котлеты дожарить. Такого. Ну, в общем-то, мои котлетки готовы. Я их выкладываю на тарелку, и ждет меня еще вторая партия. И среди них как раз-таки котлеты, которые без панировочных сухарей. Вот выглядят они, видите, такими голенькими, но ничего. Как видите, жарю я их уже практически на сухой сковороде, и при этом они себя отлично чувствуют. Сейчас я их сдвину все и выложу туда пожаренную первую часть. И таким образом они все у меня тут в тесноте. Ну, надеюсь, никто не в обиде. Но зато гарантия, что все хорошо прожарится внутри до самого центра. Я накрываю крышкой, закрываю, чтобы не выходил пар, и оставляю на медленном огне. А в это время мой муж, такая у него есть машина, он ею стрижет траву, но в этот раз он что-то там разбрасывает, такие как удобрения. Я спросила его, он сказал, что это кальций для того, чтобы трава лучше росла. Ну и, конечно, Ливия, она очень любит кататься на такой машинке, так что они там вместе. Мои фрикадельки тем временем приготовились. Все, можно подавать на стол. Мой ужин выглядит примерно вот так, но если честно, я съела еще одну фрикадельку, то есть всего 2. Ну и раз мы уже на кухне, давайте приготовим с вами напиток, который очень хорошо помогает при кашле. Но мне кажется, что его будет очень эффективно также пить при любых каких-то грудных заболеваниях, потому что он очень хорошо согревает и размягчает, и, в общем, от него все только очень хорошо. Я беру где-то пол-лимона, в принципе, чем больше, тем хуже не будет. Вот выжимаю сок, чтобы эффективнее у меня заварился напиток, и тру на терку кусочек вот такой корня имбиря. Конечно, чем свежее корень, тем лучше, он легче трется на терку, он такой весь сочный. Я тру на терку вместе с кожурой, нечищенной, но мне кажется, что это нормально. Собираю все вот это потертый корень имбиря в чайник вместе с лимоном, заливаю кипятком и оставляю настояться 10 минут. И все, мой напиток здоровья, мягкого горла, мягкого кашля и, в общем, всего вот этого готов.
На вкус он несколько острый, я не знаю, захотят ли его пить, например, дети, но, как по моему вкусу, очень даже неплохо. Я добавила чайную ложечку меда, такую себе кружечку расколотила, и вот так на террасе я обрабатываю свое видео для YouTube и пью. Ну, хватит уже сидеть дома, давайте проедемся и начнем с того, что возьмем кофе в Макдональдсе. Ты слышала, что в Макдональдсе какой-то особенный сорт кофе? Я не знаю, насколько это правда, но то, что вкус кофе очень хороший, это точно. И я очень люблю кофе из Макдональдса. Ну вот, мы с вами едем улочками самого обычного маленького датского городка. Это даже не городок, это село в нашем понимании. То есть здесь, возможно, одна школа, детский сад и продуктовый магазин. Все, больше здесь ничего нет. Вот так у нас выглядит погода. В принципе, большую часть года это несколько так серенько, пасмурно, но не холодно. Ну и жарко. У нас тоже не бывает. Даже летом, если буквально 5-6 дней, 30 градусов, все, это жара. Мы едем дальше. Вот так выглядят типичные дома датские. Обычно это 150, 200, 300 квадратных метров, если это двухэтажный дом. Большое количество земли вокруг дома. Как правило, никаких огородов здесь никто не делает. Это в основном трава, деревья. Совсем не обязательно, что это фруктовые деревья. Это могут быть просто различные по вкусу. И также кусты вместо изгороди. Как видите, заборов здесь нет. Я вообще никогда не видела, чтобы был забор в Дании. Очень много полей. Всегда эти поля чем-то засеяны. Вот это поле, это рапс. Очень красиво цветет, хорошо пахнет. Из него делают рапсовое масло. А это очень похоже на ферму, только, насколько я вижу, она пустая, хотя в Дании очень много ферм, и именно на них работает много украинцев, молодых ребят, ну, девчонок, часто приезжают с семьями. Это коровьи фермы, это свинофермы, это норки. На этом городок закончился, и дальше опять поля. И, наверное, это даже уже стало символом Дании ветряные мельницы. В Дании 40% энергии вырабатывается экологическими методами. И Дания стремится к тому, чтобы это число увеличилось. Ну и, конечно, до 100%. И Дания занимает первое место в мире среди стран, которые используют альтернативную энергию. Вот смотрите, какая прекрасная птичка гуляет. Я так понимаю, что это фазан. Их очень часто можно встретить. Иногда даже с детками в одном и том же месте я еду, и я знаю, что там живет фазанья семейка. Часто переходят они дорогу все вместе. В общем, они у нас так живут. Если спугнуть, то птица взлетает. Ну, взлетают они очень тяжело. Как-то видно, что полет — это не их метод. Вот. Ну и вот такие домики довольно симпатичные бывают. Бывают старые дома, и видно, что это и старая крыша, и старая постройка. Но, как правило, они очень ухоженные, очень аккуратненькие, покрашенные, побеленные. Вот, например, этот дом очень старый. Вот эта крыша из камыша на нем. И мы уже выезжаем на дорогу. Дороги везде у нас очень хорошие здесь. Везде разметка, везде указатели. Очень часто дороги ночью освещаются, если это, например, motorway, как это называется, скоростная дорога. Это маленький отель, кстати. Понятия не имею, кто в нем может останавливаться. Мельница, которая не работает, конечно же, сейчас, но служит музеем. Как-то я показывала свою кошку. Мы ее называем кошка-мама, потому что она очень прекрасно рожает маленьких нам деток каждую весну.
Вы знаете, это так приятно. Утром она каждый раз приходит на террасу и ждет вот так под дверью. Вот, к сожалению, она приходит ко мне только весной и летом она у нас живет, ну и осенью. Зимой она куда-то пропадает, где-то зимует в другом месте. У нее уже такой тяжеленький животик, скоро будут малыши. Истории ее родов я рассказывала как-то в прямой трансляции. Один раз она родила мне котят в моем шкафу. В прошлом году она родила на террасе здесь, прям под креслом, в котором я сидела. Посмотрим, как пройдут роды у нас в этом году. Но я уверена, что будут очень хорошие и умненькие котята, такие как мама. Так что если кто-то хочет котенка, пожалуйста, это ко мне. Спасибо, что были со мной. Надеюсь, что вам понравились мои зарисовки обычных наших дней, которые сейчас проходят очень спокойно, в основном дома. Но уже совсем скоро дети пойдут в школу, буквально на следующей неделе, и я думаю, обычные наши будни вернутся. Если вам интересны такие видео, то проверьте мой плейлист влоги. Ну а сейчас пока-пока.